Зачіска та завжди охайні нігті. Мрія кожної красуні, що часто здається нездійсненною. Я коли розчосалась, у мене прям кусочки волос лежали на або рядом. Падали. Чого не вистачає нашому волоссю та нігтям. Ети можуть про хранічних патологів в первую чергу, Жулдочно-кишечного тракта, і як оберегти їхнє здоров'я та красу. Брюнетка з довгим густим волоссям. Такою Аліна була ще півроку тому. Потом. Я вирішила покрасити кінчики. Але пофарбованих кінчиків дівчині здалося замало. Вона вирішила висвітлити усе волосся. А коли результат їй не сподобався, знову взялася за фарбу. Після повернення, вже повернення в темний і Такі експерименти із зовнішністю не минули безслідно. Волосся Аліни почало буквально сипатися. Я коли розчосувалася, у мене прям кусочки волос лежали на розчосики чи рядом падали. Именно кусочки, от, як Алі просто волос, патому ну це було дуже заметно. Сухість та ламкість волосся з такою проблемою знайомі більшість жінок і причиною можуть бути не лише фарбування або часте використання фену чи плойки. Шкодять волосся також холодне та сухе повітря, неправильне харчування та навіть нервові стреси. І часто саме волосся та нігті це показник здоров'я усього організму людини. всього, зміння волосся на ногтей – це, конечно, Недостаточное поступление в организм витаминов в первую очередь это витамина А, также белков, жирных кислот. Мікроаліментам Це може бути сигналом, що є якісь патології желудочно-кишечного тракту, щитовідне желязи. Щоб зберегти здоров'я та красу ваших локонів, обирайте шампунь лише за типом волосся. А перед гарячою укладкою обов'язково користуйтеся спеціальними захисними засобами чи олійками і вживайте більше корисних продуктів. Ваші волосся та нігті люблять сир та кисломолочку, банани, насіння соняшника, горіхи і морську рибу. И у нас у гостях лекар-терапевт Элина Выражна. Доброе утро. Конечно же, красивые, длинные, ухоженные волосы это украшают любую девушку. Но иногда случается так, что с нашей героиней Алиной. Как в этом случае поступать? И давайте разберемся, какие причины. Есть причины совершенно очевидные, они чаще касаются, конечно, женщин. И здесь, помимо окраски, конечно, я думаю, больше всего тепловые воздействия повреждают саму структуру волоса. И если вот мне хочется как доктору перескочить от красоты к болезням, потому что вот это меня mm -hmm. больше волнует. Там, где речь идет об уходе, э, женщины думают, что если термозащита, какие-то масла и каждый день утюжок это в самом деле красиво, mm -hmm. 100% можно через месяц рассчитывать, что волос станет на одну треть меньше. Они uh -huh. ломаются, они секутся, и в данной ситуации волевым усилием убираем плойку, убираем фен, моем голову так, чтобы оставалось время. Чтобы она естественным образом высушилась и потом последовательно разные гребни. То есть, особенно если вьющиеся волосы, или после химии, mm -hmm. или густые это должен быть большой гребень, а потом несколько, может быть, десятков раз массажным гребнем из натуральной щетины. Вот это то, что дает возможность и улучшить кровообращение. И еще важный момент: во многих городах жесткая вода. Mm -hmm. Бабушки наши всегда добавляли немножко уксуса. Если пойдет дождь, то ты можешь пахнуть немножко уксусом. Не вариант. Нам нужно взять лимонную кислоту uh -huh. и ополаскивать волосы, чтобы вот эту лишнюю щелочь нашей городской воды убирать. Вот это уход. Это сохранение чешуек, которые создают гладкость, блеск и никакого запаха, если будет дождь, туман, сырость. Вот это вещь такая универсальная для всех женщин, которые а, красят. Тем и ходят. не менее, не все пользуются плойками и все равно говорят о том, что есть проблема. Какие симптомы, чтобы предупредить выпадение волос? Вот Первый это правильно, на что стоит Значит, То, что касается именно болезней, то, что уход неправильный и перебор, это понятно. То, что я сейчас скажу, это не сто процентов, потому что я скажу сейчас вещи, которые связаны не только с проявлением проблем волос и ногтей таких безобидных, но есть э, внимательный глаз доктора, очень часто первая встреча дает много диагностики, когда ты смотришь на волосы мальчиков, девочек, мужчин, женщин, их распределение на теле. Это, честно сказать, ну просто фантастически интересно. И вот если вдруг женщина, чаще женщина, потому что женщины больше теряют, скажем, откровенно крови, если женщина обратила внимание, что она становится, волосы тонкие, волосы ломкие, ногтики ломкие, почти все знают, железа не хватает. Вот здесь нужно предостеречь до того, как пойти к доктору, и он чуть-чуть сузит и определится, может эта женщина пить железо или нет. Куда железо теряется? Недобор в еде, излишние потери, угу. где-то в другом месте. То есть на всякий случай известная вещь, что железо влияет mm -hmm. на ломкость волос и ногтей, не заставляет нас пить железо сразу. Этого делать нельзя. Есть вещи такие, когда вдруг стал больше вес, волосики выпадают. Интересно, брови. Вот женщины многие делают тонкие брови. Им кажется, что наружная часть брови вдруг становится редкой и приходится очень сильно дорисовывать. Вот 70% случаев это снижение функции щитовидной железы. Тут есть еще для врача. Не связанные с кожей и волосами признаки. То есть, все-таки врач может Я так понимаю, помимо нужно взять, идти проверять щитовидной железы. Какие еще обследования стоит сделать? Ну вот щитовидная железа это, как правило, ультразвуковые исследования и небольшой набор э, гормонов. Но mm -hmm. опять-таки, чтобы не тратить много времени и денег, врач помогает не потратиться, а врач помогает сузить э, mm -hmm. э, затраты финансовые на обследование. Очень важный момент, например, вы видите, что резко посидела ваша мама или бабушка и стала такого восковидного цвета. Вот это недостаток витамина B12, как правило. Вот мы видим на женщин такие чудесные голубые глаза, восковидная кожа и белая не по возрасту. Вот это B12 дефицит. Корректировать питание нужно, я так понимаю, да, Здоровый, Пойти к доктору, питание, убедиться, пойти. что это Б12, и тогда не корректировать питание, а делать Б12 в инъекциях. Питанием здесь не поможешь. Вот тут четко нужно понимать. Если мы говорим о лечении, каким оно должно быть? Насколько длительным, как часто его повторять, какой курс лечения? Если мы говорим про B12 или говорим про железо, то это определяется тем, когда восстановятся показатели крови. Тут только внешние факторы не дают нам э, возможности убедиться. Скажу такие вещи, которые тоже в 50% случаев работают, но их нужно замечать. Например... А вдруг долго-долго мужчина не сидит? Вот все уже сверстники посидели, полосели, он не сидит, все говорят, вот счастье. Вам счастье. Вот как ни странно, эти люди более предрасположены к онкологическим заболеваниям. То есть все-таки это нужно немножко насторожить. Онкоскрининг скрининг сейчас тоже нужно опять-таки сузить. Угу. Возможность прийти к доктору. И есть небольшие программы онкоскрининга. скрининга мы с вами говорили, они индивидуальны для каждого. Это может быть 500 гривен, это может быть 20 гривен, это может быть 5000 угу. гривен. Все зависит от того, что еще помимо волос найдем. Есть ситуация, когда э, женщина, например, очень светлая, очень э, рыженькая и полненькая. И мама такая была: ищем желчекаменную болезнь, потому что вот это свойственно светленьким, полненьким, лучистым, смеющимся женщинам. То есть внешние вещи очень много говорят: ногти. Давайте сейчас я про ногти скажу, потому что да. многие говорят: посмотрите, у меня белые полоски, я вся на нервах. Вот, кстати, белые полосочки на ногтях, это чаще говорит о том, что периодически возникает воспаление почек. Угу. Если э, ногти исчерчены, и многие говорят, у меня, наверное, что-то проблема, исчерченные, ломкие ногти, это возраст или неиспользование перчаток. То есть вот это не болезнь, это возраст. А вот если не продольные, а поперечные полосы, угу. особенно толстые, тут можно говорить и про интоксикации, и хронические болезни. Разобрались и с ломким волосами, и с тонкими То же самое, что за своим здоровьем пекуетесь про свое харчування и ходите вчасно до лікаря. Говорили сегодня про тему, как взорвать волосы и красивые нігти с лекарем-терапевтом Малиной Бережной. А снеданок тревает. Дякую вам. Спасибо.